Здравствуйте все! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Старинные турецкие гаремные гадания на песке для вас. Мои дорогие зрители, гости, подписчики, всех вас хочу поблагодарить за ваши лайки, хорошие добрые комментарии, за вашу поддержку моего канала. Земной вам поклон. Давайте сегодня сделаем отсыпочку на вас. А тема звучит так. Кто хочет с вами отношений и каких конкретно отношений с вами хотят? Если тема интересна, присоединяйтесь, загадайте, пожалуйста, на себя, назовите свое имя, так и спросите, кто хочет со мной отношений и каких отношений со мной хотят. И давайте будем смотреть. Я убираю Назар. Прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую важную, нужную и полезную информацию. Ой, какая вы манкая, какая же вы необычная, боже мой. Вы... Вот как косой мужиков косите там. Может быть, вы о себе этого не знали, но вы на эту отсыпочку зашли именно об этом узнать. Почему-то у меня идет образ девушки очень скромной, девушки, которая себя вот в плане именно женской силы, женской красоты очень сильно недооценивает. Просто недооценивает. Это не так. Вы невероятная, невероятная энергетика, харизма, невероятная какая-то вот прям как сказочная у вас есть красота. Вы настолько вот прям манкая, медовый пряничек такой, да? Вот прям слюнки на вас текут у мужиков. Очень, кстати, много мужиков о вас говорит, наблюдает за вами, к вам тянутся. Но вы либо не замечаете, либо вы настолько вот холодным взглядом их в чувство приводите, что вот прям робеют и назад отходят. Будь вы более, ну не знаю, расслабленная, либо более легкая, поверьте, пришлось бы отбиваться бы от всех этих ухажеров. Очень, смотрите, сколько много мужиков. И все вот прям смотрят и с левой стороны, и с правой стороны. И вот какие-то бывшие повыходили, которые, вот смотрите, как забыть не могут. Хочется назад, хочется вернуться, хочется, ну, как говорится, в ту же реку войти. Вы, кстати, человек, который очень быстро меняется. Быстро. Либо у вас настроение очень часто меняется, либо вы постоянно вот учитесь, как-то себя прокачиваете. Вы, кстати, человек, ориентированный на успех. Человек, который именно сейчас, в моменте здесь и сейчас, вам хочется добиться чего-то, получить какие-то возможности, стать успешной, не знаю, финансово независимой, там, карьеру сделать, может быть, какое-то дело освоить. Вы растете и развиваетесь. Кстати, вам высшие будут помогать в этом. Причем буквально уже вот какие-то процессы пойдут на днях. Поэтому, мои милые, помощь придет, возможность придет. Высшие силы видят, как вы стараетесь, и будут вам в этом помогать. Кстати, у меня уже была отсыпочка, где тоже мне показали, что женщину вот-вот, ну прям в ближайшие дни ждет какой-то прорыв, сумасшедший прорыв туда, где звезды, туда, где деньги, туда, где неограниченный спектр возможностей. Так, кто хочет с вами отношений? Вот смотрите, вышел какой-то бывший ваш мужчинка. Мужчинка на веревочке, к чему-то привязан. Может быть, он в другой семье находится, может быть, к проблемам своим привязан, да, может быть, в семье с родителями живет, да, и к ним привязан. Не свободный он вышел, не свободный, обремененный, вот правильно сказать, что он вышел обремененный. Он хотел бы быть с вами, потому что с вами было когда-то очень хорошо, было легко. Вы для него невероятно изобильная, вы для него, ну прям, ну ангелочек, который вот и позаботится, и обласкает, и накормит, и всячески, знаете, такой антураж создаст. Вот он с вами жил, как сыр в масле катался. Вот хочется туда.
туда в прошлое хочется, там, где было хорошо, тепло, любили, ласкали, да, и он ни в чем не нуждался, ему туда хочется. Но ему путь закрыт, вот эта веревка, она его никогда не отпустит. Может, оно и к лучшему. Не зря ж вы расстались. Но это явно либо бывший ваш поклонник, может быть, вы в отношениях были, а может, у кого-то даже и муж-перебежчик, да, в какой-то момент просто перебежал в другую семью, о чем очень сильно, кстати, и жалеет. Так, еще вышли тут несколько людей. Я так понимаю, что они хотят с вами общаться, либо работу вам предложить, либо работать с вами хотят, либо, может быть, даже чему-то у вас научиться. Да, люди по отношению к вам добрые, люди по отношению к вам уважительные, но как-то еще обдумывают, да, обдумывают, может быть, с какой стороны зайти, как с вами там, не знаю, сотрудничать, либо подружиться. Наблюдают, пока наблюдают. Но от этих людей действия будут, причем действия будут, можно так сказать, в ближайшие дни, да, может быть, даже часы. Какое-то предложение от этих людей пойдет. Очень похоже действительно на сотрудничество. Но сотрудничество такое, знаете, окрашенное дружескими эмоциями, да, либо на дружеских нотках построенное. Хорошие люди, неплохие. Они вас очень заинтересованы. Не могу сказать, будете ли вы в них заинтересованы, но они к вам, вот прям к вам, и разговоры ведут о вас, и прям тянутся к вам. Дальше, мои хорошие, на работе. На работе какая-то женщина есть замученная очень сильно у вас. Может быть, и не на работе, может, по соседству. Вот она вами то ли восхищается, то ли как-то, вот знаете, в вас чувствует сильную личность, она к вам тянется. Она хотела бы с вами именно дружить, общаться, а может быть даже какую-то помощь от вас получить. Да? Может быть, вы помогаете, волонтерите, а может быть, обладаете какими-то уникальными специфическими знаниями. Но ей, конечно, больше хочется дружбы с вами. Но она замученная, она плохо выглядит, может, у нее проблемы, там, со здоровьем могут быть проблемы, там, по жизни проблемы. Она очень скромная, ей неудобно, да, вот как-то неудобно, там, не хочет навязываться, не хочет напрашиваться, но вот когда вы рядом, либо она вас видит, у нее как в глазах надежда загорается, не знаю, интересный какой-то момент. Она с правой стороны вышла, то есть она ничего дурного в себе вам не несет, ни обуза, ни обременение, не будет с вас там тащить энергию. Но я так понимаю, что она будет вам дана в определенный момент, дружба, вернее, с этой женщиной будет дана, для того, чтобы проверить ваши человеческие качества, да, насколько вы добры, насколько вы отзывчивы и насколько вы восприимчивы к проблемам других людей. Обратите, кстати, на это внимание. Вот именно здесь Высшие за вами наблюдают. Как вы себя проявите, вот столько вам будет и дано. Ну вот в плане ваших возможностей, в плане ваших желаний, в плане ваших каких-то, может быть, стремлений, да. То есть проявите себя как человек с большим сердцем, душой, и также к вам проявятся высшие силы. То есть как испытанием она вам будет дана. Пока она за вами наблюдает. Но я так понимаю, что буквально, может быть, в течение там, нескольких недель, либо месяца у вас с этой женщиной пойдет сближение. Все-таки она к вам подойдет, может быть, что-то у вас попросит, может быть, знаете, как там, дружбу вам предложит. Это будет. Так, какие-то родственники вышли. Родственники, я так понимаю, дальние, либо родственники, с кем вы далеко. Вот как жизнь вас разделила, вы далеко находитесь с этими людьми. Но у них какой-то интерес, немножко шкурный. Это не значит, что они плохие люди, они хотят вас использовать в своих каких-то там целях, но вот первый момент, да, ихнего стремления, вот ихнего желания быть с вами в отношениях, он все-таки немножечко выгоду какую-то имеет в себе, внутри. То есть хотели бы они, может быть, что-то от вас получить, либо на каких-то родственных чувствах сыграть. Но когда вы сойдетесь, когда вы сблизитесь, поверьте, это все уйдет. Вы настолько классная, вы настолько интересная,
не будет этих мыслей. Вот пока они с левой стороны, но я вижу, что эти контакты, они будут очень положительные, как и для вас, так и для них. С кем-то с родственником вы все-таки сойдетесь. Пока это только лишь планы, но, я так понимаю, будете сходиться. Может быть, вы к ним тянетесь, а они думают, ой, стоит, не стоит, надо, не надо. Может быть, действительно между вами какая-то пропасть, и поэтому вот такая ситуация. Но с этими людьми вы все-таки будете сходиться. Здесь ничего плохого не будет, только лишь позитивное и хорошее. Так, девочки, мои дорогие девочки, кто работает и у кого нет мужчины рядом, какой-то либо коллега ваш, либо мужчина-начальник, может быть и не начальник. Слушайте, это мужчина, он с вами на работе, мужчина старше, чем вы, мужчина достаточно такой, знаете, там шутки любит, материться может, и какого-то высокого мнения о себе. Почему-то мне идет начальник. Но может он и не начальник, да, а всякие ведь люди бывают. Вы этого мужчину очень сильно будоражите. У него к вам непреодолимое желание возникает, именно интимного характера. Хочется вами обладать. Вот прям, вот хочу ее и все. Иногда на него прям такое находит, что его аж трясти начинает. Он в вашем присутствии краснеет, бледнеет, я не знаю, там, убегает, там, не выдерживает. Долго он в вашем присутствии не выдерживает. Он понимает, что скоро планочку-то сорвет, и он просто на вас при всех накинется. Скажет, все, моя, на плечо и куда-нибудь утащу к себе домой, в берлогу, в лес. Спрячу ото всех и буду любить эту женщину. Да. Ну, если он вам приятен, это одно, конечно, дело. А вот если нет, то это уже вопрос посложнее будет. Как-то прям он... Вот мне не нравится, что он теряет над собой контроль в вашем присутствии. Вот именно интимное желание, прям такое жаркое, прям голова у него воспламеняется. Я же не говорю про то, что ниже. Уж очень вы на него влияете. Не, он не маньяк, не думайте. Он просто вы его покорили. Просто настолько он податливый именно на вашу энергетику, что он с собой сделать ничего не может. Особенно, вот знаете, отыграется, если мужчина гораздо постарше, чем вы, и мужчина с такой богатой историей, с богатой коллекцией женских сердец, вот сам себя не узнает и думает, боже, у меня даже там в юные годы такого не было, чтобы я от женщины так дурел. А это именно полное одурение идет, да, когда человек теряет вот прям контроль над своими чувствами, эмоциями и словами. Вы там с ним поосторожнее будьте, по крайней мере, не провоцируйте его, да, не ездите вдвоем в лифте, там, не садитесь к нему в машину, если больше никого нет. Вот, он уже себя не контролирует, девочки, не контролирует. А если этот мужчина вам приятный, я так понимаю, что тут такое можно пламя высечь, ого, гореть будете долго. И несмотря на то, что это идет страсть, интимная энергия секса, вы отношения сможете с ним построить. Да, почему нет? Почему нет? Кстати, вот я вижу, что какой-то девушке вот прям просто необходимо позарез испытать вот такие эмоции, когда вы горите в отношениях. Я не хочу никого обидеть, не хочу ничего такого прям сказать, нет никакой задней мысли. Просто я читаю знаки. Я вижу, что вам нужна какая-то вот прям эмоциональная встряска. И вот именно для здоровья, для гормонального фона очень будет вам полезно. Вот у меня здесь вышел молодой человек, молодой. Это может быть и сын, и брат, и внук даже может быть. Хотел бы быть для вас, вернее так, хотел бы, чтобы вы, может быть, больше доверяли, либо больше свободы давали. Да, больше, наверное, похоже на доверие. Потому что человек чувствует себя неловко, потому что приходится либо оправдываться, либо, может быть, разрешение, что-то у вас спрашивать. И есть какая-то зависимость. Вот хотелось, чтобы вы больше доверяли, чтобы вы больше верили в этого человека и убедили, что он уже там взрослый, самостоятельный. Это не желание свободы, это желание
чтобы вы увидели, что он взрослый, да, что он возмужал, да, что он не такой там глупенький. Желание, чтобы, возможно, гордились этим человеком, доверяли этому человеку. Такое желание есть. Именно отношения такого уровня, доверительные. Доверительные. Может быть, он вам отчитывается все время, где был, что делал. Вот этого не хочется. Хочется, ну, это не равные, нет, не на равных, но тем не менее, чтобы вы больше свободы давали, больше доверия между вами было. Вот таких отношений хочется. Девочки, ну, у кого детки, у кого внуки, у кого братья, обратите на это внимание. Может быть, действительно созрел молодой человек, и пора немножечко ослабить поводок, да, чтобы он взрослой жизни попробовал, либо самостоятельной жизни. А может быть, действительно, это ваш сын живет в соседнем городе, например, учится, и вы постоянно переживаете, там, на созвоне находитесь, а ему, например, перед друзьями, там, однокурсниками неудобно. Девочки, пересмотрите и поговорите. Может быть, действительно дадите немножко больше свободы, и доверия больше появится. Так. Чей-то муж пришел. Именно муж. Но муж с каким-то косяком за спиной. Что-то он сделал. Как-то себя проявил. Не очень хорошо, да, не героический поступок совершил. Ему хочется вернуть ваше доверие. Ему хочется как-то оправдаться перед вами. Хочется вернуться в ту точку, с которой все начиналось. Человек не знает, как правильно поступить. И еще такую вещь скажу. Возможно, вы его выгнали, да, либо вы ему угрожали тем, что вы его выгоните. И вот мужчина мысли такие, а может быть даже уже действия такие совершает. Хочется вас, приворожить к себе, чары на вас навести, чтобы вы его любили, чтобы вы в нем не сомневались, и чтобы этот инцидент был исчерпан. Да. У кого-то мужчина вообще чудит. Кстати, если ваша мамочка с вами где-то рядом, он может через нее действовать, чтобы она, знаете, как он будет умолять ее, чтобы она уговорила вас, чтобы вы его простили. Да, у кого-то мужчина действительно чары будет на вас наводить, будет платить за эту денежку, чтобы на вас навели чары, чтобы вы влюбились и забыли все его косяки. Интересно. Просто очень интересно. Так, кто у меня сейчас в отношениях? Отношения как лично, да, вы общаетесь, встречаетесь. Может быть, в интернете вы сейчас переписываетесь, да, человек совершенно в каком-то невероятном месте находится. Здесь у меня вышел человек, который желает с вами союза и брака. Хочет быть с вами вместе день и ночь, как говорится, засыпать вместе и просыпаться вместе. Хочет с вами семьи. Возможно, он уже вам это все озвучил, просто песочек еще раз это показал. Кстати, человек, может быть, не совсем решительный, но он долго запрягает, а потом долго и стабильно, надежно едет. Вот такой вот он человек. Вот действительно хочет семьи, действительно хочет отношений. Так. Интересно. А вы знаете, что у вас есть какой-то недоброжелатель? Недоброжелатель, который хотел бы втереться в ваше доверие и пакостить, либо мешать вам. Вышел человек, может быть и женщина, может быть и мужчина, тут точно не могу вам сказать. Крыса, вот тело крысы, но с коротким хвостом. Я так понимаю, по короткому хвосту это то, что сейчас вы этому человеку недоступны. И человек думает: о, я с ней подружусь, я войду в доверие и буду творить вот эти свои никчемные дела. Будьте аккуратны. Будьте очень аккуратны. Очень, кстати, лицемерный человек. И какие-то сладкие вот слова у него такие вот прям липкие, сладкие, знаете, приторно становится. То есть много комплиментов может там сыпать в вашу сторону. Может, знаете, как без мыла в одно место лезть.
ну, как навязывается человек очень сильно, с дурными мыслями этот человек, с очень дурными мыслями. А у вас на этого человека то ли какое-то отторжение, то ли вы, в принципе, знаете, как не доверяете этому человеку. Ну, вот как интуиция вам подсказывает, все правильно вам подсказывает, либо будет подсказывать. Слушайте, пожалуйста, свою интуицию. И не дайте вот такому лицемерному человеку, который постоянно, знаете, вот эти маски добрячков меняет, не дайте себя обмануть. Так, мои хорошие, вы очень замечательный человек, мужчина, вы женщина. Вот кто зашел на эту отсыпку. Вы очень интересный человек. К вам люди тянулись и тянутся. И это невозможно изменить. Даже если вы уйдете куда-нибудь там, не знаю, в аскезу, в отшельничество, все равно люди будут вами интересоваться и будут к вам тянуться. Вы невероятно привлекательный человек и в плане внешности, и характера, и внутренних качеств. И сколько бы вам лет не было, вот очень много людей всегда будут вокруг вас. Вот прям с протянутыми руками. Большинство этих людей очень хорошие, но вот такие вот негодяйчики тоже могут попадаться. Так, мои милые, на этом все. Спасибо всем за внимание. Всем пока-пока.